Друзья, такой важный совет. Что делать, когда у вас застучал двигатель? Когда появился стук во время работы двигателя. То есть не каждый двигатель ломается так, что вот он уже вообще не заводится. То есть он уже может застучать, уже могут стучать там поршня, вернее шатуны могут стучать, пальцы могут быть изношенные, вкладыши. Но что делать, когда вы уже услышали и вы уже знаете, что это уже исправность именно в двигателе, а не там в каком-то навесном оборудовании? Друзья, ни в коем случае не продолжайте дальнейшее движение. Я вам сейчас объясню, к чему это может все привести. То есть вы сразу можете подумать: да ну блин, эвакуатор дорого, да, эвакуатор дорого. Но поверьте, что если вы, услышав, что у вас явно с двигателем какая-то фигня, проблема, что-то стучит где-то, и вы будете дальше продолжать ехать, поверьте, что это может стоить в разы, в десятки дороже, чем эвакуатор. Лучше не рисковать как бы. Потому что если вы будете продолжать движение, может коленвал выйти из строя. Коленвал — это там вторая по дороговизне запчасть двигателя. Может что еще? Может, ну, куча всего может что произойти технически, скрежет на шатунным механизмом, и в итоге получится, что вы попадете еще на больший ремонт. Поэтому, если у вас появился стук в двигателе, глушите его сразу же. Да, можно заглушить, там, завести, может, ну, и там понять, вы сразу можете не понять, что случилось, как это было, например, у меня. Посмотрите, если вы понимаете, что это двигатель, все, лучше уже никуда не ехать. Лучше уже ехать к мотористам, к проверенным мотористам и на эвакуаторе. Спокойно доехать. И поверьте, что это будет дешевле, чем если вы будете ехать своим ходом и встанете. Особенно это касается дизельных двигателей, потому что ремонт дизельного двигателя процентов на 30-25 дороже, чем ремонт дизельного двигателя. Друзья, вот такая вот цель видео. Подписывайтесь на канал, пишите ваши истории, как вы попадали на капиталку.